Мізерна частка подібних судових процесів відбувається за ініціативою людей більш старшого віку. Зазвичай ділять права на нерухомість автомобілі, банківські заощадження, тобто те, що підлягає реєстрації. Інше майно є більш проблемним з точки зору доведення права власності. Хоча відомі випадки, коли українці ділили пасіки, а ще холодильники, шафи, газові балони і токарні верстати. Специалисты констатують, кількість майновых спорів у судах между колишніми чоловіками и дружинами активно зростає. Причем все частіше раздел майна инициируют саме цивильные пары. Все, все, что нажил непосильным трудом, все же погибло. Три магнитофона, три кинокамеры заграничных, три портсигары отечественных, куртка замшевая. 3. Втім, важливо зазначити, що, попри визнання діючим українським законодавством цивільного шлюбу як форми подружніх відносин, все ж таки офіційно зареєстрований шлюб порівняно до цивільного має низку переваг. Звичайно ж, краще з ними не зіштовхуватися, але сказати про ці переваги необхідно. От один із э, супруга в катри в громадянському бракіда, умірає, допустимо, да? то є. Есть... Второй, получается, супруг, ну, женщина или мужчина, она не имеет вот, наследственных прав на то имущество, а в отличие от тех, которые были зарегистрированы в браке. Вот единственное, вот я хочу остановиться на этом моменте, что бывают и такие случаи. То есть нет законных оснований вступить в наследство, потому что брак не был юридически оформлен. Есть случаи, когда между сторонами, между мужчиной и женщиной заключаются во время проживания контракты. Это те, которые не регистрируют свои отношения в органа ЗАГСа, да, проживают одной семьей и ведут совместное хозяйство. Вот об этом как бы э, в заключаются э, контракты, в которых, у, в которых определяются права и обязанности сторон, э, точно также э, распределение этого имущества во время прекращения этих отношений, то есть я же говорю, это и бытовые предметы, которые они нажили совместно, это ну, абсолютно говорю, предметы тех же роскоши, которыми пользовался один или другой супруг. Ваша Business? Да. Но ну, очевидно, что у вас есть долги. А как без кредитов? Разумно было бы вставить пункт, что ваши обязательства в отношении третьих лиц на имущество вашей жены не распространяются. Хорошо, это все. И еще, если ваш бизнес рискованный. Любой бизнес рискованный. Я имею в виду возможные судебные иски. Ну, не дай бог, конечно. И что тогда? Разумно было бы положить часть средств в траст на имя жены. Их нельзя будет конфисковать даже по суду. И указать, что в случае развода эти деньги остаются у нее. Ну, если, конечно, развод происходит по инициативе мужа. Вот этот вот способ как бы стабильности, да, в дальнейшем, чтобы защитить себя, потому что есть браки, это ж не год, не два, не три, есть люди живут и десятками лет, и как бы немножко себя обезопасить, оградить себя от вот таких вот последствий. Поэтому заключаются такие контракты. Питання укладання шлюбних контрактів ми обов'язково торкнемося в наших майбутніх передачах. Поки ж, підводячи підсумок міні-циклу програм, присвячених темі розлучення, хочу побажати вам, шановні глядачі, аби в ваших родинах не виникало ситуацій, у яких щойно наведені поради були б для вас актуальними. Цінуйте та бережіть один одного і залишайтеся з нами. Зустрінемось за тиждень.